То есть, вот, значит, то есть, когда это раскрылось, значит, там было 12 коридоров для каждого колена. И, то есть, они видели, как бы, да, такие вот, как стеклянные получились такие вот проходы, да, вот, может быть, как рукава самолетов, когда на самолет идешь. Вот, и там, значит, были всякие разные украшения на деревьях и все такое, да, и ребенок мог взять там конфетку, шоколадку и все, да. И это, кстати, то, что мы ждем, когда придет Машиах, да, что все будет расти прямо на деревьях, да, все изобилие и так далее, то есть не нужно будет, так сказать, в поте лица своего зарабатывать хлеб, как это было написано, как проклятие первому человеку, который нарушил указ Бога, да, что сейчас мы должны в поте лица своего искать пропитание. Так вот, когда наступит Машиах, то это все проклятие, оно исчезнет. И мы убедимся, насколько мир изобилен. Вот. И насколько всем всего будет хватать, да, значит, все ресурсы будет запросто хватать, потому что есть для человечества все ресурсы, да, и, значит, и наоборот, чем больше рождается людей, тем лучше, да, то есть это особенно, когда еврейский народ, да, рождает детей, это очень здорово, да, потому что каждый человек это образ и подобие Богу, это очень важно. Так вот, значит, я просто хочу рассказать, значит, несколько сгод, которые есть на открытии моря. Вот, что, во-первых, нужно заранее, да, где-то в 11, да, вот то, что я вам сейчас расскажу, да, нужно, кто сможет, да, где-то в 11 нужно это все прочитать, желательно прочитать, да, куда не получится, да, чтобы в 11:30 ночи, 12:30 ночи, да, полночь, 12:30 ночи, чтобы мы смогли, когда раскрывается вот это вот море, да, чтобы мы смогли высказать нашу искреннюю молитву от сердца. Вот. И то есть, почему говорят, вообще есть несколько вещей, которые говорится, что они тяжелы, как раскрытие Мертвого моря, Красного моря. То есть парноса, она тяжела, как раскрытие моря. Зевук, да, это вот пара, оно тяжело найти пару, как раскрытие моря. И здоровье, да, людям тоже тяжело, значит, да, те, кто потерял здоровье, это тяжело найти. И вот раз в году море раскрывается, да, вот море раскрывается, мы заново переходим через посоху на море. Море раскрывается, вот и мы по посоху безопасно туда проходим. Это получается, что как бы все вот наши внутренние враги, да, и внешние враги, все то, что нас задерживает, и все то, что нас сбивает с пути истинного от Бога, от нашего предназначения, от нашего настоящего зивуга, да, от нашей пары, или от мира в семье, шломбайт, или все, что нам мешает, да, самореализовываться, да, все, что нам тяжело, да, вот это вот икувим, как они говорят на иврите, это вот все, что нас это как бы тормозит, да, это все отменяется, да, это все отменяется, но для того, чтобы мы это смогли действительно получить, нам это нужно попросить, нам нужно как бы, да, заранее составить, может быть, список того, чего мы хотим от Всевышнего. Это чисто от меня говорю. Но на самом деле и просто попросить, чтобы Всевышний нас спас вот от всего того, что нас тормозит, что нам тяжело, что нам не дается, да, что мы не можем как бы, да, вот преодолеть этот вот стеклянный потолок, который у каждого он в чем-то своем. Вот. Или в здоровье, или в паре, или там и в заработках и так далее. Вот. И причем начинается вот эта психата парноса. Открытие парносе начинается в 1:30 ночи по Иерусалиму. То есть это почему? Потому что это хацот. Хацот это полночь. Полночь по нынешнему времени, по летнему времени. Кстати, кто со мной, скажите здрасте, скажите, откуда вы, да, я буду очень рада знать, да. Потому что, как правило, когда я выхожу не спонтанно, да, то я как бы очень люблю общаться с людьми, не просто, так сказать, это вот, не просто говорить в пустоту, да. То есть я буду очень рада, откуда вы, что, как бы, да. Вот. Значит, дальше один из равов, его зовут Рав Авитал.
и Рав Рафаэль Авитан, он советует такие вот вещи, что в 11 еще заранее, да, значит в 11 ночи, да, еще тут за 1,5 часа до полночи, да, прочесть Тикуна Клали, да, это его придумал Рави Нахман. Я вам сейчас скажу эти вот номера псалмов. Это 17, 32, 41, 42, 59. Оз это 77, 90, 105, 137, 150. Это номера псалмов, да, на иврите это называется Тет Зайн, Ламид Бет, Мем Алеф, Мем Бет, Нун Тет, Оз, Айн Зайн, Цадик, Кув Хей, Кув Ламед Зайн, В Кув Нун. Да, вот это вот по Тикуна Клали, это всегда хорошо читать, да. Потом, у кого получится, да, то есть вы это можете читать на любом языке, который вы знаете, да. Потом, потом, если у вас, получится, да, вот он советует, да, читать вообще от псалмы от 90 до 150, включая эти номера. Дальше он советует прочитать в книге Дворим, я не знаю, как по-русски книге Дворим, прочитать главу 31, 32 и 33. Скорее всего, это Парашат Шаво, я не проверяла, что это, ну, как-то из Парашат Шаво. Потом очень важная вещь, когда... Ой, привет, Саша Бо. Значит, потом очень важная вещь, значит, мы читаем имя свое. Есть такой псалмом 119, там каждые 8 стихов это какая-то буква. То есть Алеф, там все стихи начинаются с буквы Алеф, Бет начинается с Бет, Гимель начинается с Гимель, да? Это на иврите, да? И вот очень важно прочесть свою букву, например, Хана, да? Это Хет, Нун, Хей, потом Бат, Бет, Тет, ну, я имя матери говорю, и потом сказать буквы Ешуа, Юд, Шин, Вав, Айн, Хей. Ешуа – это спасение, да, вот это вот такой совет он дает, да, вот это сказать именно вот во время Криат Ям-Суф. Тот, кто хочет искать пару, да, зивук, он советует Перек Зайн Бамидбар, а те, кто парнасу хочет, это Парашат Аман, это Шмот Тет Зайн, 16, да, 16. Парашат Аман – это как бы, когда мы читаем, как спускался ман небесный из неба. И, конечно же, самое важное это разговаривать со Всевышним, говорить как можно больше того, что нам нужно, да, то есть и вообще просить веру в то, что нас Всевышний любит, веру в то, что Всевышний нас ведет, он заботится о нас, да, тоже очень важно. И, конечно же, самое важное это просить о Машиахе, да, потому что когда мы просим о Машиахе, то мы просим обо всем. Вот еще в Зоре написано, да, вот мой мужчина, он постоянно говорит, да, что в Зоре такое написано, что если ты идешь, например, в кот или просишь, там берешь вот эти вот записочки, да, что там просят там о заработках, о замужестве, о том и так далее, но никто не просит о том, чтобы пришел Машиах, потому что Машиах на самом деле это ответ на все. То есть, когда приходит Машиах, да, это мы так уже ждем, потому что говорится, что в Нисан, вместе с Нисан, Нигалува, Нисан, Эцедин, Лигаэль, то есть пишется, что в Нисан мы были спасены, и в Нисан, вместе с Нисан, вот этот Нисан, да, мы будем заново спасены, да, вот это вот будущее спасение будет. И поэтому, если бы все бы вместе бы попросили вот избавления, да, посмотрите, сколько вообще бед, и сколько там в мире несчастья и так далее, да, каждый раз что-то новое, каждый раз какая-то вот что-то новое происходит, и в том числе и у нас в Израиле, да, и на Украине, и до этого было еще где-то, понимаете, да, то есть сколько в жизни вообще, сколько у нас есть страданий в мире. И это все почему? Потому что мы несовершенны, потому что мир несовершенный, и как это все исправить, это, во-первых, нужно просить, это нужно понимать, что все идет от Всевышнего, что Всевышний правит миром, и чтобы он нам уже поскорее прислал Машиаха, да, чтобы этого всех этих вот ужасов войны, которые вот еврейский народ столько веков испытывал, да, и все остальные народы, да, чтобы это уже все прекратилось, да, чтобы у нас же не нужно было, значит, нас вот так вот учить таким жестким способом, да, вот типа войны. Вот, потому что, опять же, там, хоть это где-то там на Украине, казалось бы, да, но все равно все мы завязаны, все мы переживаем, и все мы, как бы, да, и всем нам жалко людей, да, вот, поэтому, как бы, да, что, значит, нужно просить, чтобы уже поскорее был мир, чтобы пришел, что такое мир вообще, да, мир это шалом, это шлемут, это когда Всевышний реально правит миром. Сейчас он скрыто,
Сейчас, значит, мы думаем, что вот этот правитель так сделал, а этот вот так далее, да, то есть мы не понимаем, что они все всего лишь пешки в руках Всевышнего, да. Написано, значит, на иврите «Лев мелахим бияд Ашем», что сердце царей, оно в руках Всевышнего, и что цари, да, вот, ну, лидеры стран, да, они действуют по указу Всевышнего, да, то есть как бы они тоже посланники Всевышнего, которые нам даны или для того, чтобы мы чего-то научились, или чтобы мы осознали чего-то, или наоборот, чтобы нам послать какое-то изобилие, наоборот, чтобы у нас была хорошая жизнь, да, и чтобы мы от этой же хорошей жизни не брыкались, да, «Ваишман и Ширут воеват». И, значит, и потолстеет Ишерун, и стал он брыкаться, вот, чтобы у нас этого не было. Вот, кстати, кто со мной, скажите, откуда вы, я буду очень рада знать. Вот, скажите мне здрасте, очень рада, потому что вот пока все подошли, я уже хочу закончить, да, говорить. Вот, и в общем, это все, значит, нам привет из Полтавы, наконец-то попал на прямой эфир, привет, дорогая Ольга. Привет из Полтавы, да, это рядом с, как я уже говорила, это рядом с Адмор Азакен. Я там была, это, конечно, под Полтавой. Да, причем Адмор Азакен, знаете, как он вообще, да? Почему там умер? Потому что он спасался от Наполеона, который напал, значит, ну, мы знаем, скажи-ка, дядя под Полтавой, да? Он спасался от Наполеона. Почему? Потому что Наполеон, он был чернокнижником, и он знал, что там сидит такой рав, которого звали Адмор Азакен, великий раби, да, который написал книгу Таню, самый первый хаббатский рав. И он постановил, что Россия должна выиграть, она должна победить Наполеона. Почему? Потому что хоть в России было евреям очень плохо, там было очень много антисемитизма, а во Франции, наоборот, была эмансипация, была, значит, революция, было все, да, значит, все там было, как казалось бы, хорошо для евреев, им там дали права и так далее. Но Адмор Азакен, этот вот мудрец, да, он сказал, что от этой эмансипации очень много евреев они отойдут от Торы. И будет очень большая ассимиляция, да, тут этих вот больших прав. А в России, хоть они держали, так сказать, еврейский народ, так сказать, ну, впроголодь, и там и постоянно были антисемитские выходки против евреев, да, но при этом это не давало евреям, так сказать, уходить от Всевышнего. Вот из-за этого, да, Наполеон проиграл. И для того, что... И он знал, что за него молят, за это постановил это вот этот еврейский мудрец Адмор Азакен, поэтому он хотел с ним расквитаться. И убегая от него, Адмор Азакен, он погиб как раз под Полтавой, в Гадиче. И там его похоронили на еврейском кладбище, я там была. Очень удивительное кладбище, очень удивительная вообще могила. Вот. Да, но это мы о чем говорим? Это мы опять отвлеклись. Откуда вообще про Полтаву не знала, если есть могила Рава, постараюсь обязательно помолиться там. Да, это не под Полтаве, это на дороге в Полтаву, это Гадич, да. Это, да, это в Гадиче, там есть, значит, могила Адмора Азакена, Альтер Ребе, как его говорит. Вот, и вообще на Украине очень много праведников, очень много сильнейших праведников похоронено на Украине. Вот, это нужно знать тоже. Это большой схуд, да, что они там похоронены. Вот. Так, ну это, то есть это не потому что вы знали Гадич. Гадич там Альтер Ребе, Адмор Азакен. Вот, который написал книгу Таня, который написал Шулхан Арух, который написал вообще вот всю письменную Тору Хаббада, то есть письменное учение Хаббада написал Альтер Ребе. Вот, он был очень большим цадиком, это, не знаю, про него говорить, но если меня в это несет, ну, понимаете, у него была уникальная душа, у него была новая душа, потому что все мы гильгулим, все наши души, мы как бы перевоплощение, то есть мы уже не первый раз в этом мире. Но Всевышний пускает в этот мир особые души, очень высокие души, для того, чтобы они поднимали все остальных душ. И вот
Такой вот праведник называют, и таким праведникам это очень редко, да, и им дается новая душа, то есть они до этого никогда не были, у них была вот единственная их задача, да, они спускаются не для того, чтобы что-то в себе исправить, а для того, чтобы исправить окружение, для того, чтобы исправить поколение. И дальше своими книгами, да, он потом исправляет до сих пор людей. Вот такой вот праведник огромный, это огромнейшая душа, и вот такого праведника Всевышний спустил в этот мир для того, чтобы он придумал, во-первых, новое движение служения Всевышнему, называется Хабад, Хохма бина даат. Кстати, Рав Асман, да, в Киеве, да, он представитель движения Хабад. Вот. И там еще был в Умане, обязательно в Гадич, да, спасибо, вот здорово, да. В Умане это другой цадик, он это Рав Нахман, Раби Нахман. Вот. В Гадиче это, да, это очень круто, это очень круто. Но там, правда, такие были жуткие дороги. Мы там были, да, сколько это было? 6 лет назад, 7 лет назад, боже мой, какой там, то есть прямое, значит, то есть от Борисполя там, значит, была такая хорошая шикарная дорога, но куда мы свернули, да, по селам, это был ужас. Дороги совершенно были ужасные, разбитые, да. Да, то есть я немножко в Израиле от этого отвыкла, да. Тут у нас очень хорошо с дорогами, когда был Ликут. Вот. Да, так это самое, так о чем говорю. Ну, в общем, да. Почему я стала говорить про Адмора Закена? Видимо, кому-то это нужно было знать. Поэтому меня везет. Я прошу, чтобы меня Всевышний вел. Вот. Ну, в общем, если мы вернемся во-первых, что такое праведники, да, вот так вот, откуда вообще праведники, они берут свои силы, да, что они, так сказать, назначают мир, ведь не зря же сказано, что праведник назначает, а Всевышний это исполняет. Откуда они это все взяли? Из того, что народ Израиля принял Тору, из того, что народ Израиля исполняет эту Тору. То есть почему праведник вообще, да, у него есть такие огромные силы. Это сила Творца, это сила Тора, это сила того, что Всевышний правит миром, да, что праведник знает, что Всевышний правит миром, и праведник соглашается сам стать посланником Всевышнего. То есть, вот. И как бы, да, и через него Всевышний раскрывается, да, то есть на самом деле не только праведник, через каждого еврея, через каждого человека Всевышний раскрывается, хотим этого или не хотим, да. Но мы должны просить, во-первых, особенно вот сейчас, да, когда раскрывается, каждый раз, ведь это же циклично, да, это же как бы, да, вот спираль. То есть каждый раз, когда вот идет время раскрывания моря, раскрытия моря, то есть море заново, как бы, да, в духовных мирах оно раскрывается. Поэтому все другие, значит, все плохие вот, ну, все, кто у нас, ну, вот эти вот камни на ногах, да, скажем так, да, вот, ну, если сказать это образно, да, вот все, что нас держит от того, чтобы мы поднимались наверх в развитии, в самопознании, в реализации своего потенциала. Все вот эти вот камни, которые нас держат внизу, да, вот это вот все можно на раскрытие моря, Криат Ям-Суф, вот сегодня ночью, да, это все мы можем отменить, попросить Всевышнего, чтобы он от этого нас спас, да, и чтобы он дал нам силы и поддержку делать то, что он от нас хочет. И на самом деле самое большое счастье это когда ты, это на самом деле, когда ты проводник Всевышнего, да, вот это самое большое счастье, да, это ты, когда ты находишься в свете, когда ты находишься в вот этом потоке света, да, и это нужно просить, это не просто так, это нужно просить, да, чтобы ты был всегда со Всевышним, потому что Всевышний всегда с нами. Это мы от него убегаем, это мы, ну, как бы, да, прячемся, да, вот это мы ставим заслоны. А Всевышний всегда с нами, все время ждет, чтобы мы к нему раскрылись. Я говорю, в первую очередь для себя, да, или как родители, да, вот родители и дети, да, вот дети, значит, вот, мне 18 лет, вот, я, значит, такой самостоятельный, или такой самостоятельный, мама, папа, типа, дети в баню, да, вот я сам все знаю, да. Родители так сидят, да, там уже, не знаю, там на какую там еще деревья, куда залезть, на стенку, да, куда-нибудь залезть, и для того, чтобы, да, чтобы быть, значит, на связи с ребенком. Ребеночек, да, то, что у него вот эти вот в голове, это всякие, так сказать, да, бунтарские мысли, и он там наступает как непонятно какие грабли, да, вот, и шишки, бьет свои шишки, и одну шишку, и вторую шишку, и так далее, да, и как бы родители хотят быть с ребенком, родители хотят ему помочь, но как бы ребеночек не хочет, да, это вот такой вот пример, да, то есть значит, Всевышний тоже как бы с нами, ну, как бы он смотрит на нас, да, но мы артачимся, да, это мы как бы считаем, что мы такие все из себя.
И поэтому самое большое счастье – это быть со Всевышним. Это быть именно со Всевышним, и самое большое счастье – это делать то, что он от нас хочет, от еврейского народа. Он хочет, чтобы мы соблюдали праздники, шаббат, да, у нас сегодня начинается хаг, значит, праздник, и мы зажигаем, как в шаббат, мы зажигаем шаббатные свечи, мы говорим кидуш на вино, мы делаем трапезу с мацой, да, и говорим беркат амазон, да, вот все как в шаббат. Но в праздник мы можем варить, но при этом нужно сделать ирув тавшилим. Я там на иврите написала, да, вот на иврите, пожалуйста, там я просто не было сил это все переводить. Вот на иврите все это написано, да, чтобы, значит, для того, чтобы мы делали ирув тавшилим, чтобы мы готовили наш шаббат, потому что в праздник нельзя готовить, на самом деле, на шаббат, если мы делаем этот вот ирув тавшилим. Это вот такая алаха, да. И понятно, что после этого сразу же наступает шаббат, и мы зажигаем снова шаббатные свечи, да, когда выходит хаг, выходит праздник, вот, и в шаббат мы соблюдаем шаббат полностью. И на самом деле, что от нас хочет Всевышний, от еврейского народа, чтобы мы соблюдали шаббат. Я это уже говорила 150 раз. Вот, потому что когда еврейский народ соблюдает шаббат все вместе хотя бы один раз, хотя бы один шаббат. То есть на самом деле раньше было написано соблюдайте 2 шаббата. Сейчас уже много раз видела, что хотя бы если весь еврейский народ соблюдет хотя бы один шаббат, да, то автоматически приходит Машиах. Почему? Потому что, как бы, да, когда в шаббат каждому еврею дается дополнительная душа. И когда еврей соблюдает, да, то получается, представляете, дополнительная душа – это дополнительный свет. И когда этот вот дополнительный свет, он начинает сиять у всего еврейского народа вместе одновременно, то вот эта вот вся тьма, да, вот все эти знаете, ну, в общем, тьма, да, что-то, что нам мешает, и все плохое, да, оно просто исчезает. Понимаете, да, вот тьма, она отходит, да, то есть как бы свет, маленькая свеча, как говорили вот хаббатские раввины, Бааль Шем Тов, по-моему, это еще говорил, да, что маленькая свеча, она отгоняет много света, да, то есть когда ты зажигаешь чуть-чуть света, вся тьма, тьмы, да, что вся тьма, она просто уходит, да, вот то же самое сейчас, когда вот весь еврейский народ соблюдает хотя бы один шаббат, вот сейчас у нас тоже наступает шаббат, праздник, а потом шаббат на завтра, то получается, что вся вот эта вот тьма и все эти вот ужасы, которые мы с вами видим, и сейчас особенно, да, до войны они тоже были, вот, то это все, понимаете, это все просто исчезает автоматически, да, и вдруг, значит, мы видим, какие мы хорошие, какие мы добрые, какие вообще, и что Всевышний хороший, что мир хороший, что... И какой вообще цикл уникальный мир Всевышний создал. Посмотрите, да, вот какая красота, да, вот это небо, это земля, эти вот поля, это вот все, да, чернозем, да, вот на Украине и в России, да, все, у нас в Израиле, например, нету чернозема, у нас там еле-еле что-то растет. Вот, так что это самое, так что, но при этом, да, Израиль, ой, это благословение Всевышнего должно быть, да, для того, чтобы оно было, значит, все человечество должно соблюдать, во-первых, 7 заповедей Ноаха, и когда это не убей, не кради, это не мучи животных, это сделай про справедливую судебную систему, да, вот это вот все нужно делать, вот это все, значит, все человечество, оно должно это сделать, вот, это не прелюбодействуй, да, то есть, чтобы были основы общества здоровые, да, чтобы была семья, чтобы не было воровства, чтобы не было естественного убийства, да, и уважать Всевышнего, не проклинать Всевышнего, да, уважать Всевышнего, это самое, по-моему, это даже самая первая заповедь. Это я говорю на память, как бы, да, не в порядке, так сказать, заповедь, да. И это все получало все человечество, когда еврейский народ получал Тору, 7 заповедей Ноаха получали все человечество. Все знали, что еврейский народ получает, мир тогда замер, и все человечество знает, получило, все обязаны соблюдать 7 заповедей Ноаха. Все, и арабы, и христиане, и все, да, все это. Так что, да, так что вот такой вот получился урок. Так что, значит, соблюдайте 7 заповедей Ноаха, это очень важно. И для евреев, да, значит, сейчас у нас раскрывается небо на раскрытие моря, да, значит, я вам сказала свыше, вначале посмотрите, я вам сказала, что нужно делать, что нужно говорить. Ну вот, это тикун клали, в общем, это вот все, я не буду задом это повторять. И еще я была очень рада, да, вашей поддержке, значит, да, для того, чтобы эти уроки чаще выходили, чтобы больше, так сказать, был размах этих уроков, да, я там дала уже даже свой PayPal. Буду очень рада, кто захочет помочь.
Вот, и вы будете, да, чтобы вы были моими партнерами, да, в распространении Торы. И дай Бог, чтобы у нас уже пришел Машех, потому что, на самом деле, вся цель из выхода из Египта, и вот все, что было, все эти чудеса, когда он просто разбомбил тогда египетскую империю, лично Всевышний, да, вот эти вот 10 казней, которые там были. Это же все, да, все уже полностью, да, разрушить египетскую империю. А что такое египетская империя? Это когда они говорили, что кухи вот медиа соли такая ледзе. То есть, что я и моя рука, вот мы сами, так, да, мы тут сами фараоны, мы тут сами правим миром, да. То есть я это сам все сделал, да, на самом деле нет, все сделал Всевышний. И он, значит, нас ведет. Хотим этого, не хотим, он нас ведет в том направлении, которое он решил. При этом у каждого есть свобода выбора. У каждого есть свобода выбора делать то, что он скажет, Всевышний, или делать не то, что он скажет. Вот. Так что, но потом ответ мы все равно будем держать, да, то есть как бы, вот. Так что я желаю, значит, чтобы мы, во-первых, попросили у Всевышнего эту ночь, да, снова повторяю, да, чтобы Всевышний нам, чтобы мы дали почувствовать, чтобы нам дали почувствовать, насколько Всевышний каждого из нас любит, да, каждого человека, потому что каждый человек — это образ и подобие Творца Всевышнего. То есть, чтобы мы поняли, что Всевышний нас любит, и чтобы мы сами захотели идти с Ним, и чтобы мы понимали, что от Него это изобилие, здоровье, и парноса, да, вот заработки, что все, когда мы с Ним, да, у нас есть все, вот. И когда мы без него, так у нас такие азохенвей. Вот. И дай Бог, чтобы мы действительно друг к другу хорошо относились, и чтобы мы помогали друг другу. И хесед вообще, да, вот цдака, она спасает от смерти. Так, как сказал, да, Балатани, это написано вообще всюду, да, в еврейских источниках. Вот. То есть, когда мы что-то отдаем от себя, и когда мы помогаем, да, то мы таким образом, в конце концов, мы это помогаем себе, это вернется к нам. Так что это вот такие вот вещи интересные. Вот, то есть тоже я уже столько про это рассказывала, и уже столько было про этой истории. Вот, и дай Бог, чтобы у нас были хорошие новости, чтобы у нас был хороший праздник, и чтобы у нас был хороший шаббат, да, и чтобы поскорее пришел уже Машех, и чтобы в этот Нисан мы уже увидели, как спускается третий храм. Ой, и как раскрывается Машех, и как идет воскресение из мертвых. Да, чтобы мы этого уже удостоились. Да, еще очень важно, я забыла, что завтра, да, во время третьей трапезы, да, значит, ну, где-то часов 5, наверное, в 6, да, принято делать сюдат Машиах. Такие, да, сюдат Машиах, то есть мы берем мацу, мы берем 4 стакана вина, 4 бокала вина, мы пьем, мы делаем омовение рук на мацу, и мы даем, и пьем 4 стакана, 4 бокала вина, как на Лейла Седер. И это время, когда особенно раскрывается Машиах, да, и мы просим у Всевышнего, чтобы он нам послал Машиаха. То есть это вот такое вот особое время, да. Время третьей трапезы, шаббатной трапезы, это где-то, ну, я же говорю, где-то после обеда, это где-то вот время молитвы Минха, это где-то, ну, 5-6 часов вечера по Иерусалиму, опять же. Вот. Ну и по другим, ну, в общем, 5-6 часов вечера по вашему местному времени. Потому что у нас, например, шаббат выходит в 7 с чем-то. Вот, я сейчас не помню, в общем, я там поставила тоже времена у себя на странице. Вот, в общем, дай Бог, чтобы у нас были хорошие новости, чтобы поскорее пошел Машех, и чтобы уже поскорее уже мы увидели всю красоту Всевышнего, всю красоту у каждой нашей души. Вот, Хаг Самеах, удачного нам перехода по Красному морю, да, по суху. Хороших нам всем чудес, чтобы у нас уже поскорее были добрые новости, это на Машех. Спасибо, что были со мной, передавайте видео дальше. Пока-пока, счастливо.